туман. Ой, запах просто непередаваемый. Костром пахнет вкусно. Короче, ничего не видно. Очень хотелось показать. 700 километров над уровнем моря. Ну, вот такой туман. Непонятно, короче, ничего. Так вот. Мы в облаках. Это, оказывается, не туман. Но до 70-го года это была тюрьмой. Вот эта башня первая. Туда сажали преступников. Тем более туда не надо идти. Представляете, это тюрьма. Свободно поймали. Я ее тоже не увидела. В конце этой красной дорожки. Но с преступников я бы брала доплату. Конечно. За вид на море.